прилетел нам на кровать. Спал мой муж. В это время, ну, как раз он встал за минут пять до прилета. Дома находился ребенок, 12 лет девочка. Ну и я после работы, после суток. Ну, я была на кухне, и в это время произошел взрыв. И вот такая штучка прилетела к нам в кровать повреждено окно, выбиты стекла, но слава Богу остались живы, и это самое главное, и мы благодарим Бога, что что мы живы, и мы остались живы, наши дети. Это было вообще для нас непредсказуемо, непонятно, и мы не вообще, я не поняла сначала, что произошло изначально, вообще. Я была на кухне, выходила и в этот момент произошел взрыв. Меня выбросило волной в коридор. Вот, посыпались стекла, я не поняла откуда, а потом я увидела, что полностью вся квартира в стеклах. Ну и нашли это. Оно было горячее. Муж сразу вынес его на улицу. Мы побоялись, чтобы не сдетонировало. Но, в общем, для нас это ну, это горе, это шок, но мы довольны, есть Бог на свете, что у нас спас. И все-таки мы остались живы, ребенок, и все. Все у нас как бы дякуем захисникам ну, и ждем перемоги. Ходим правила двух стен в квартире. А такого у нас убежища, как такового у нас нету, чтобы куда-то бежать. Ребенок сегодня в школу не пошла, потому что она спит, э, плакала, истерики, э, стресс. Э, ну, стресс был у всех. У меня, у нее вообще. Поэтому нас поняли учительница, школа и... Э, э, ребенок остался дома и на данный момент отдыхает.